お前はもう死んでいる。А дальше идет разговорный ролик, почему ролик такой кривой, в отличие от всех видео на моем канале. Так что те, кто хотел посмотреть только меми, то все. Так, а теперь немножечко оправданий, почему анимация на 100 подписчиков хуже, чем какая-либо другая анимация на моем канале. В общем, когда я делала эту анимацию, я хотела сделать что-то специально для 100 подписчиков. И поэтому начала я делать, когда у меня было 95 подписчиков. Поэтому, у меня и времени было мало для того, чтобы это сделать. Так еще я это делала ночью, и мне постоянно рвало. Поэтому я сидела, рисовала, меня рвало, шла в ванну, потом обратно рисовала. Надеюсь, вы понимаете всю серьезность ситуации, и поэтому анимация такая кривенькая вышла, но я очень старалась. Надеюсь, вы оцените. А всем спасибо за просмотр, мои зайчатки. Всем хорошего дня, вечера или ночи. И всем пока.